Привет. Как дела? Как прошел день? Сегодня мне снова было одиноко. Я знаю, тебе знакомы эти дни в одиночестве. А теперь ты снова рядом, чтобы оказаться вместе, вдвоем. У нас чудесный старинный камин из кирпича, подернутого многовековой историей. Кажется, в его лоне кроются истоки самой жизни. Все прошлое мира теплится в углях, что покоится на его решетке. Давай сядем и послушаем безвозвратно ушедшее. Теплый огонь ласково греет кожу. Мягкий жар едва касается тела и трепетно нежит лицо. На поверхности рук играют теплые тени. Огонь говорит в тишине. Пламя успокаивает и умиротворяет. Тысячи и тысячи лет человек смотрит на огонь и чувствует его тепло. Это тот же самый огонь, на который смотрели первые люди. Сотни тысяч лет, из года в год, они сидели, прижавшись друг к другу, и ощущали его тепло. Мы сейчас сидим так же и смотрим на это чудесное пламя, пламя, даровавшее жизнь, пламя, дарующее благо. Пламя появляется и тут же исчезает. Вот пестрый язык облизывает кирпичную стенку и снова пропадает, оставляя только отголосок тепла. И в старом кирпиче остается память от мимолетного огня. Она накапливается годами и веками, смотрит, слушает, чувствует, запоминает, а потом передает нам все услышанное и увиденное. Надо только уметь это разгадать. Тени от пламени рассказывают старые истории. Эти истории давно всем знакомы. Их кто-то когда-то увидел и услышал. Быть может, это был Андерсен. Вот меж теней плывет бумажный кораблик оловянного солдатика. Вот зарождается любовь в маленьком садике, чуть больше цветочного горшка. А в ореховой скорлупе живет крохотная девочка. Закрой глаза. Слышишь, как шелестит огонь, обжигая дрова? А ты помнишь, как жужжит кошка? Вот она рядом. Мягкая, пушистая, ласковая. Твоя рука касается ее, и она начинает издавать этот волшебный, успокаивающий монотонный звук. Как хорошо, что она пришла к нам. Она наш проводник в другой мир. Мир, сокрытый в жаре камина, в жужжании кота, в шуршании мотыльков у лампы. Сквозь окно в комнату проникает свежий дурманящий воздух. Он смешивается с жаром камина и опьяняет. Он кружит голову, приятно кружит голову. Когда свежесть и жар соединяются в тебе, возникает блаженство. Ни с чем не сравнимое блаженство. На столике дымится чашка глинтвейна. Представь, как она неспешно разольется по телу. Бережно и сладко согреет изнутри. Возьми его в руки, почувствуй тепло чашки. Оно отдается каждой твоей клеточке, миллионам твоих частиц и бежит по всему телу. Терпкий напиток касается твоих губ, твоего языка. Приятный жар будоражит все внутри тебя. Еще глоток, и бархатная жидкость трепетно волнует, проникает в твои вены
бежит внутри тебя. Тебе хорошо, приятно, уютно. Ты снова слышишь кошку. Она спит и случайно касается твоей руки своим мокрым носом. Шелковистая шерсть гладит твои пальцы, и ее энергия передается тебе. Она снова жужжит, и ее жужжание умиротворяет. Глинтвейн туманит твое сознание. Чашка почти выпита. Осталось всего несколько глотков, и пространство вокруг плывет. Пламя в камине размывается, наступает приятная нега. Все туманно и нечетко. Все частицы вокруг проникают друг в друга, и ты проникаешь в них. Я проникаю в тебя, а ты проникаешь в меня. И все в мире становится единым и неделимым. И все движется в унисон. Кошка соединяется с твоей рукой. Рука течет словно пламя. Пламя сыпется словно песок и растворяется во времени. И оловянный солдатик продолжает плыть по волнам пламени. И мир продолжается. И мы вместе — это целый мир. Мир, затерянный в огромном городе. Мир, наполненный пламенем камина и пламенем жизни. Мир, в котором все есть гармония. Все есть гармония, красота и любовь.